Новые старты и радостные сердца. Наберите смелости. Не бойся. Завтра начни новую жизнь. Отбросьте старые ошибки и начните новые. Я начинаю заново. Не обременяйся. Не беспокойтесь. Если бы мое прощение было только дело праведников и тех, кто не согрешил, какова была бы его цель? Помните, как я сказал, кому много прощается, тот много любит. Почему ты так волнуешься? Я жду, чтобы дать вам все прекрасное. Но ваша жизнь испорчена беспокойством. Это мешает вам получить мой сокровища. Мои чудеса откликаются наверх. Я полностью благословляю радостные, благодарные сердца. Тебе нужно радоваться. Это единственное, что я делаю. Бываю то, что было в прошлом, и стремлюсь к тому, что впереди.